Все в сборе. Муж сидит рядом. Вязка на коленках. Довязываю носочки. Один уже связан. Сама в Наташенькиных сапожках валеных. Сидим у камина, греемся. Сегодня у нас... и Марсечку забыла. Он там спит, мой золотой. Сегодня у нас на улице 25 градусов мороза. Как хорошо, что есть камин. Бассейн пока отдыхает. Что-то меня туда не тянет в бассейн. И на дорожку беговую тоже не тянет. Ладно. Посидим, понаслаждаемся теплом настоящим, живым огнем.